До поспілкуватись за чашкою кави сьогодні про те, наскільки ми з вами готові проявляти співчуття і милосердя, і не тільки декларувати це, а активно діяти. На постійній основі цим займаються благодійні організації на професійному рівні. Товариство Червоного Христа. Із представником саме цієї організації Ігорем Шаповалом, якого із Червоним Хрестом асоціюють на Сумщині вже більше десятиліття, ми сьогодні і спілкуватимемось. Вітаю пане Ігорю! І найперше запитання до вас, українці це люди, які тривалий час жили в мирі без війни. Успокою вони звикли до миру і комфорту. Наскільки вони сьогодні готові не просто співчувати, робити сумний вираз, обличчя і казати, Боже, як мені жаль, а активно діяти і допомагати тим, хто сьогодні такої допомоги потребує? Ну, ви знаєте, я наблюдаю за українцями дійсно от вже майже 10 років. Вопрос благотворительності, милосердя, доброти. он всегда был актуален для любого общества, потому что люди, которые долго живут в мире, долго не имеют каких-то экстренных ситуаций, способствующих проявлять такие чувства, интерес к этому всегда падает, и где-то, может быть, такой-то грани часть людей притупляет свои чувства в сторону милосердия. Ну, Но... То, что вот сегодня происходит у нас в Украине, я должен сказать, насколько вот приятно смотреть на людей, которые готовы активно помочь, тем людям, которые непосредственно вот страдают от таких ситуаций, которые возникают, и вы знаете. Я повина в тому абсолютно, що приємно на це дивитись. Але yeah, наскільки, радуй, наскільки радуй. українці готові, тобто чи збільшується зараз кількість таких людей? Коні ж очі стало людей. От ви знаєте ці собаки, які пройшли в Україні, додали скільки много знайомств, волонтерів, людей, готових допомогти, які дзвонять днем і ночі. От перші забиття, які були, зв'язані вот, з восточної Україною. Вы знаете, даже ночью у меня телефон будил, потому что люди звонили и говорили, а вы знаете, вот я прочитал в интернете, вы знаете, у меня есть желание помочь, а куда обратиться, а кто там, а что нужно, а там дети есть, может быть мы дети, может мы какую-то программу для них сделаем, чтобы им было интересно. И вот это вот просто, ну, понимаете, вызывало такую кучу эмоций, да, и гордости за людей, которые в сложную минуту отозвались своим сердцем, своим чувством. И вот они показали свой патриотизм, да, потому что это наша Украина, это наши люди, это наши дети. И все, вот, многие хотят помочь. Вы знаете, бывает, что настолько же яскраво проявляются и другие бигментали. Абсолютно, тобто у одних а, такі почуття, а, якби на поверхню лізуть більше, скажімо так, а в інших навпаки вони закриваються, нікому допомагати не буду, нічого робити не буду, лише би а, мене залишили в спокої, і все ну знаєте, такі теж і мене не удивляє, що в суспільстві є полярність. и отношение, скажем, к проблемам людей, отношение к тем организациям, Это а которые занимают... Вы знаете, она изменилась в пользу все-таки благотворительности. Вот я замечаю за эти 3-4-5 месяцев, вот даже с момента Майдана, да, вот как люди активно проявляются, как люди жертвуют, как люди доверяют. Вот вы знаете, был такой период, когда многие говорили, вот мы не знаем, чем вы занимаетесь? Мы не знаем, куда наши деньги уходят. Сегодня люди приходят, тут вот были такие случаи, люди приходят и говорят: вот, "Я даю вам деньги, мне не надо отчитываться, кому вы потратите их. Я знаю, я вам доверяю, я видела, чем вы занимаетесь. И наша задача вот вам помочь, чтобы вы могли оказывать помощь. Понимаете? Вот это прямое доверие прямыми деньгами. Хоча ми не сторонники таких вещей, потому что в житті, як говорится, встречаются люди разных мнений. Ну, когда люди довіряють, то очень... віряй. А да. можна вам это... довіряти? Чим займається червоний хрест? Mm, ну Но для тих, хто до цього чув, що так червоний хрест. Це організація, яка має допомагати. А в чому вона має допомагати? За які гроші має допомагати, звідки вона бере ці гроші? Ну ви знаєте, що основна задача Красного Креста залишається – це допомога людям, які страдають от в період, коли якісь надзвичайні ситуації, військові конфлікти, да, конфлікти з'являються, там, де дійсно страждає мирне населення. Вот оно не виновато, скажем, в вопросах военно-политических, да. Но, к сожалению, они затрагивают их сущность, да, их бытие. И вот э, тот быт, который разрушается, естественно, это приводит к э, нарастанию гуманитарного кризиса. Любой гуманитарный кризис ⁇ это отсутствие продовольствия, медикаментов. Здесь вот как раз э, и основная задача Красного Креста скоординировать эту работу, где э, доступность э, в этих всех э, видах помощи, да, они как раз вот должны люди прочувствовать, что это работа Красного Почему Креста. Же ну, пока доверяют, вы знаете, есть люди, конечно, когда они приходят и говорят, вот, вы знаете, я не знаю, там, чем вы занимались, я не могу вам там дать две гривны или стать вашим членом или марку. Но когда беда случается, вот все приходят и говорят, вы знаете, мне нужна помощь. Это не я доверяю? Да, Это вот тогда выходит. они доверяют, и мне всегда хочется людям, я иногда задаю вопросы, я говорю, ну давайте... Вот Задам вам самый простой вопрос, вы член «Красного креста»? Человек говорит, нет. Вы в жизни кому-нибудь помогли гривной, две, пять? Он говорит, ну а при чем тут, когда я пришел помогать? Вот я всегда говорю, вы же понимаете, что наша работа это те взносы, это те деньги, которые вы даете нам, доверяете. Естественно, мы должны э, проводить эту работу. Я всегда любому говорю, человеку, если вы не Мне верите… Они же не помятые марки поширивали. Да, и сейчас, с Христом. За да, и сейчас э, это основной доход нашей организации, потому что люди, которые признают членство, поддерживают наши идеи, они как бы есть членами, да, они ежегодно делают взносы в нашу организацию. Если раньше было там 50 копеек, то сегодня есть уже чуть-чуть больше в связи с, скажем, финансовым кризисом, да, у нас. Ну, что сегодня за 50 копеек? Ничего практически да, не приобретешь. Поэтому как стоимость... Какая «Червоного Христа» э, взагалі подраховывает Ну, все те марки, которые... У нас вообще есть плановость. Мы, как и любая организация государственная, имеем свои планы на год, у нас стоят задачи. У нас есть необходимость собрать иную сумму денег, натурального дохода, да, и этот доход должен, за счет Можно него сказать, мы можем оказывать помощь. Можно сказать, что людей до и благодейности? Ну, по сути дела, да, потому что мы всегда говорим, что если вы не будете отдавать, и где-то вот то, что вы отдаете, не будет аккумулироваться, да, для того, чтобы оказывать помощь, потом и не будет этой помощи. Вот посмотрите, сегодня кинулись все да, помогать, Вот все говорят, вот надо там то, надо продукты, надо там одежда, там. многие помогают сегодня армии нашей, потому что вот так само потеряли в свое время доверие к армии, да, когда вот, э, понимаем, что сейчас армия должна нас защищать, а она с голыми руками не может защитить. Внешняя агрессия это очень серьезно, тем более наш сосед, это не маленький Нет, ребенок, не да, это, это, это муж, который сегодня диктует все условия, правила игры, жизни и всего остального. И попробуйте противостоять такой мощной армии. Это два гиганта сегодня пытаются решить кто сильнее, да. И Украина в том числе сейчас участвует между этими двумя конфликтами. Ну и тем не менее, да, вернувшись к армии, мы говорим, ничего не было, денег не было, армии не давали. Так само и в нас, если нам ничего не дают. У нас ничего нет, мы не можем ничем помочь. А люди все-таки приходят и говорят, вы же Красный Крест, вы должны помочь, потому что вы, ну, как говорят, вы... Знаменитая организация благотворительная, которая а должна в помогать. Написано, да, вы в статуте написано у нас в Украине. в статуте написано. А я всегда говорю, а у нас в статуте написано, что должно быть еще членство, что должны быть благодаряния внески, которые вы, и если... внесок, вы не договорили? Ну, сегодня 5 гривен это небольшие деньги. У нас 5,10 гривен. А так, в принципе, каждый, кто желает там, любую сумму, может вносить. И мы акции проводим. Вот сейчас работали с депутатами. нашей областной рады. Да? Мы пришли туда с благотворительными билетами, с Я был шокирован. Мы обычно... Вот не, не, вы знаете, шокирован положительно. Почему? Многие депутаты, депутаты некоторые пять, 5, некоторые 10, некоторые 200, некоторые 150. То есть люди вот чувствовали, да, что они депутаты. Они понимали, что это вопрос касается детей непосредственно. Потому что взрослые все-таки виноваты в том, что сегодня дети страдают. И мы отрешили, 1 сентября там дети будут идти в школу, у них нужны продукты питания. Вот сегодня мамочка звонит одна, мы переехали сейчас в доме ребенка, нам нужно детское питание, полтора года ребеночку, то есть... Надо чем-то кормить их, а люди приехали без денег, без одежды, и дальше какая их судьба, пока еще никто не знает. Все хотят победы да, нашей армии на Востоке, но Гуманитарный кризис, он растянется ни на месяц, ни на два, ни на три. Инфраструктура разрушена. Все не работает, это все надо восстановить по новой. И люди не готовы туда ехать. Некоторые говорят, мы вот здесь будем точно, потому что нам там нечего делать. Наш дом разбомбили. Когда мы его восстановим, какими силами, мы не знаем. То есть это разная жизненная ситуация. Но тем не менее, когда есть такие организации, есть волонтеры, есть общественность, готовая помочь, это не может не радовать, потому что сегодня они, неизвестно завтра, какая у нас будет ситуация в области. Да, никто не может сказать. Один, наверное, Господь Бог знает, да. За віком це якось пов'язано, людина доростає до розуміння того, що вона має комусь допомагати. Чи це можливо вона і до пенсії не доросте до такого розуміння? Так, да, тут увагаю. не кожному дано, ви знаєте, є зросле, є студенти, молоді, є дітвора, яка сьогодні приходить і говорить, а я хочу допомогти своєму сверстнику. да а є люди, які говорять, що це їхня проблема. Вотані привикли жити сами самі з собою. Я говорю, а як ви самі до цього прийшли? Ну наскільки я знаю, ви були практикуючим хірургом у минулому, і до Червоного Христа, ну якщо й мали певне якесь відношення, то мабуть на рівні членства. Да, на рівні членства, на рівні здачі крові, тому mm -hmm. що я був воєнним хірургом, у нас тоді не було такої системи. забора крови, как сегодня она организована, тогда каждый врач, который практиковал и который работал, он в случае необходимости обязан был дать свою кровь, и тогда еще были прямые кроводачи, да? то есть вот лежишь рядом с пострадавшим, да, и напрямую переливается кровь через консерванты, там, ну, вот своя техника переливания крови. Сейчас это, конечно, запрещено, но тогда это практиковалось, и никто не считал, тогда, сколько ты сдал, или 500, или 300, или 200, вот сдавал ровно на то, чтобы спасти человека, потому что бывало, и по 8-10 литров крови необходимо было. Это армия, это все-таки люди, которые получали ранения, серьезные травмы. Это техника, это падение с высоты. А вот когда Союз развалился, я вернулся на гражданскую жизнь, да, я стал практиковать непосредственно здесь. Но жизнь внесла свои коррективы помните, был такой период, когда не платили деньги, люди по 3-4 месяца не получали, все как-то в зачет куда-то шло, пошла техника, начали отпускать всех за свой счет. И мне пришлось уехать поработать за границей для того, чтобы как-то содержать себя, свою семью, решать свои жизненные вопросы. И там я увидел роль Красного Креста, как оно вот в обществе действительно есть. И когда приехал уже сюда, вернулся, с определенным а временем у нас не так. да ну у нас своя специфика вы понимаете вот образ советского союза он откладывал все таки вот как-то свой свой отпечаток да на людей вот они привыкли дали команду все стали членами хотя а люди все не понимали купили. да марочку купил а да. здесь очень важно вот я смотрю на западных волонтеров да вот они приходят они дарят свое личное время людям и они этим гордятся у них звание волонтера – это почетно. Вот, они принимаются в какое-то учебное заведение, у них говорят, какой волонтерской работой вы занимались. Они с гордостью сертификаты показывают, вот я была там, я делала то, скажем, для Италии банк времени, да, вот такое mm -hmm. понятие. Попробуйте у нас сегодня сказать человеку, приди поработай. У нас 10 часов, а когда-нибудь тебе не понравится, другой придет, поработает, тебе поможет и все. Для людей это непонятно. Мы еще пока перестраиваемся. Вот мы идём в Европу, да, но это далеко ещё не Европа. Наше мышление пока ещё здесь, вот оно должно перестроиться. И мы должны работать над собой. Не будем этого делать, мы будем топтаться. Что вы видели в 15 тому за кордоном? Зараз Україна до цього рівня в волонтерстві я маю на вухах, вона е, ну, доросла? скажу нет. Вы знаете, в некоторых позициях, да, вот смотришь, флешмобы организовывают молодёжь более активной становится, вот их это как-то вот в задор вводит, да, они готовы прийти, поучаствовать, скажем, наш вот отряд первой помощи, который мы создали в связи с ситуацией, у нас в основном молодежь, которые студенты-медики. И не медики есть, но они с удовольствием, вот они уже привыкли в субботу или воскресенье 4 часа отдать тренировки. Они уже мне звонят, а будет нас занятие, будем мы какую-то новую тему учить. Я з ними от завожусь. тоже теж. Мені вот этот колективіст, який готов поработать на благо именно красного креста, задач, які стоять перед красним крестом, Вот это вот сейчас становится уже популярним і вашому терів. Кількість їх я маю на увазі. ширилася росла з ними. Теж треба працювати, їх треба виховувати. Ви якраз ну якщо можна це так назвати, викладацькою діяльністю займаєтесь, тобто ви готуєте волонтерів. Ну, в некоторой Особенно. степени да. Потому что... Что означает в некоторой степени? Ну, если сказать в полном понимании как преподаватель, то да нет, потому что для того, чтобы преподавать, нужно пройти определенную школу, да, получить сертификат, образование. все. Я работаю сейчас э, с волонтерами в плане от первой помощи. Да? Вот многие сейчас обращаются, они... первый досвид. Да, первый досвид. Ну, естественно, на фоне этого они больше получают информацию о Красном Кресте, о тех вопросах, где они могут поучаствовать. Они уже преподносят свои идеи, они предлагают вот сейчас та акция, в которой мы начали работать с детьми, скажем, мы сработали хорошо, там волонтеры были, э, которые присоединились к... Нашої ідеї, вони його підтримували. І зараз ми ідею будемо далі продвівати. Вони вже вносять свої корективи. Вони говорять, ми маємо опыт в цьому направленні, пропонуємо так, ось здесь, І від цього виграють всі, а в частності ті діти, ради яких ми от зараз цю акцію починаємо продвігати. Вперед. Слухайте, от ви сказали, що ви були військовим хірургом. Ну, По-перше, професія медика вона, скажімо так. Накладає свій відбиток. І до людських страждань у медиків специфічне відношення, специфічне ставлення. Вони до цього звикають певною мірою. З іншого боку, ви чоловік, чоловіки теж не дуже сентиментальні, можливо, навіть подекуди не дуже чуюкі, там, і так далі. Що таке знову ж таки таке військовий хірург? Розумієте? Ну, людина з. Певною долею цинізму, якщо можна так сказати, ну, є такі чи немає? Ну, да. і з іншого боку, ви зараз говорите, що людина, яка працює в червоному хресті, яка цим всім займається, вона має е, бути чуйною, сентиментальною, ну відповідальною, зрозуміло. Там все е, тобто, чи той шлях ви вибрали в житті, чи не той, чи то той перший був вибраний, не в той бік. Ні, ви знаєте, я то що я прожив своїй житті. Я ніколи не сказав би що це не моє. Просто в определенной на степени, этапе. да, на каждом этапе. Вот когда я был военным хирургом, это один уровень был, да, я от этого получал удовлетворение. Но когда человек насыщается вот определенной рода деятельностью, да, у него начинается какой-то стопор, перестают мысли работать, какая-то инициатива притупляется, да, и понимаешь, что нужно что-то поменять и чтобы дальше прогрессировать. Вот такой этап у меня был в жизни, к сожалению, может и к радости, когда Союз развалился. То есть моя активная деятельность как военного хирурга резко прекратилась. Нас тогда попросили с вооруженных сил, потому что... Как в тот период, вы знаете, люди решали эти вопросы, связи и так далее. Неважно, какой ты хирург, но важно, есть у тебя связь, там кто-то с погонами, родственники и так далее. Mm -hmm. Ну, жизнь заставила, я даже не жалею об этом, что я вернулся сюда в Сумы на гражданку, в город, который я сейчас живу, в нем люблю его, люблю людей, он мне нравится. А то, что насчет цинизма, ну вы знаете, бывают такие жизненные ситуации, которые без цинизма нельзя просто. А цинизм иногда на пользу работает. Потому что когда ты сидишь и плачешь у человека, который, возле человека, который умирает, да, не можешь ему ничем помочь, вы извините, ну, сентиментально здесь и сострадания не помогут. У меня был такой случай, я его как-то запомнил э, в своей практике в медсанчасти завода Фрунзе. Приходит в субботу на дежурство ко мне молодой человек из завода. У него абсцесс, ну уже флемона, скажем, это большое количество гноя в области стопы. Я как профессионал понимаю, что если сейчас не оказать ему помощи, не вскрыть, человек останется просто без нижней конечности. На каком уровне зависит от того, как будет гной распространяться. И человек выпивший хорошо, неадекватен, и он говорит, мне ничего не надо, мне нужен больничный. Но я говорю, вы понимаете, больничное это одно, а оказать помощь надо, вы же инвалидом станете. Он, нет, не хочу, я не только больничный, я как-нибудь там народными средствами. И тут я принимаю решение. Не Мы отвлек... тебе инвалидом. Да, не будут тебе инвалидом, да. Я доставлю задачу своей медсестре, которая его отвлекает, и просто я попросил, мне надо осмотреть ногу, я смотрю, потом выпишу тебе больничный. больничной. Ну, человек в реакции заторможен, пока он с медсестрой разговаривал, мне пришлось вскрыть это все дело, но ну, потом прошло где-то месяца три, как помню, это Пасха поминальная была, и мы пришли к бабушке к своей, и смотрю, что-то знакомое лицо, где-то я его видел, но так не удавался воспоминания. И слышит такой голос. А показал смотри, свою ногу. говорит, да, говорит, не, он сидят с друзьями, он говорит, смотри, вот этот садюга, который мне когда-то без моего разрешения вскрыл мою ногу. Я повернулся, я говорю, ну теперь ты, ж, теперь ты ж с двумя ногами, да, в принципе все нормально. И он так до сих пор не понял, что вот э, желание человека помочь и сделать для него максимум — это, в принципе, сущность каждого врача должна быть. Хотя сегодня можно спорить о этих вещах, но нас воспитывали по крайней мере так, что нужно отдаться максимум ради того, чтобы спасти человека и оставить ему жизнь. А красный крест здесь нужно быть разносторонним человеком, здесь нужно быть психологом, тонким психологом, здесь нужно быть жестким человеком, здесь нужно быть смелым человеком, упрямым, просто вот должны понять, что человек, который занимается деятельностью Красного Креста, он находится между двумя полюсами. Его задача — уравновесить вот эти две противоборствующие стороны ради того, чтобы достичь эффекта в оказании помощи людям, которые страдают. Знаете, вот мне всегда интересно наблюдать, когда идет смена власти. Вот все почему-то хотят, чтобы Красный Крест работал на какую-то политическую партию, отстоял чьи-то интересы. И когда мы говорим о том, что мы люди нейтральные, и наша задача помогать людям, неважно, какая это будет власть сегодня, красная, синяя, зеленая, но есть люди, ради которых мы должны работать. И мы готовы на сотрудничество со всеми. Но отстаивать какие-то политические интересы, меня вот как-то было на майдане приглашали: "Давайте вы будете членами комиссии по урегулированию кризиса политического врезнения". Типа, ребята, я але его не создавал. Але ж вони їх розпутно втягують в якісь політичні процеси, да, якісь політичні конфлікти. Без этого мы не можем, потому что каждый идея, да, да, пов'язані з Майданом, ви пам'ятаєте, з його гуманітарною да, да, да. допомогою від uh, російська гуманітарна допомога. Ще один приклад яскравий. Ну, знаєте, от все-таки Я не помню, кто-то из великих говорил, что образованность государства, то есть успех государства зависит от образованности людей. Да? И вот когда люди понимают и, и интересуются, чем мы занимаемся, на каком уровне, какие у нас правила игры, они тогда эти правила поддерживают, они нас не втягивают в провокации. Вот ну, то же самый пример Майдан, да? когда люди говорят, вот вы должны нам привести гуманитарную помощь и оказывать помощь нашим пострадавшим. Но есть же еще вторая сторона, которая может стрелять в спину нам, когда мы будем принимать чью-то сторону. Люди многие этих вещей не понимают. И вот были многие конфликты и на уровне прессы, и неприятная была у нас информация, когда распространили по Красному Кресту, что вроде из Канады них захотели принимать. Это неправда. Мы всегда принимаем любую гуманитарную помощь. Но правило одно, если Красный Крест взял на себя гуманитарную помощь, то он берет на себя и ответственность за ее распределение, и он распределяет независимо от интересов и участников, которые есть, если человек нуждается и хочет кушать, он будет кушать, если он, ему нужны медикаменты, то он будет получать медикаменты, его правовым статусом пусть занимаются государственные органы, которые должны этим заниматься. А для нас, в первую очередь, это живой человек, который Терпить какую-то біду, да, і повинні в цьому помочь. Для тих, хто зараз дивиться цю програму, спостерігає за тим, як ви п'єте каву. Ви до речі, я ще не покисну да, попробуємо. Слухайте питання, пити каву. для тих, хто зараз слухає вас уважно і у кого не реалізоване, але величезне бажання творити добро, допомагати іншим, куди піти, куди податися, щоб е, сили свої, скажімо так, в правильне русло направити. Ну, Ви знаєте, сьогодні дуже багато благотворительних організацій. організацій... Багато адрес я вам усіх не скажу. Uh, Ні, да, ви кажіть конкретно. Да, до к нам, красний Крест. Куди? Будемо працювати на Холодногорської 41. Есть такая у нас ну, здание не очень, скажем, хорошего пошива, да, как говорят, нам досталось такое оно от власти, предыдущее и так далее, ну, не актуальны мы были. Сегодня, может быть, нам хотелось более шире иметь помещения, склады и так далее. Ну, а ну, я на думаю... ваше задание. Да, не на этом главное задание, главное задание найти тех людей, которые хотят работать и хотят помогать. Наши телефоны 61 15 60. Это телефон очень легко запоминается. Холодногорская 41. Верхняя Холодногорская. Это общежитие малосемейка завода Фрунзе, где на первом этаже находится наш офис. С 8 до 17 часов любой день, кроме субботы и воскресенья. А все остальные вопросы на мой мобильный телефон, который уже в интернете, в фейсбуке все знают. Бывает, звонишь, а волонтер, да я сегодня не могу, да я занят там у меня там картошка, да, я работаю, там и все остальное. То есть волонтер это тот человек, который только позвонили, он говорит, да, я через час буду, или через два, или скажите, когда мне быть и где мне быть. ты волонтер, то его не ма Да, сто процентов. Но, к сожалению, у всех у нас есть свои заботы жизненные. Ну, такая ситуация, которая сегодня в стране, она говорит, что надо немножко, может быть, где-то подвинуть свои собственные необходимые нужды, да, которые мы там решаем. Это мы уже от картофеля да, до философии. Да, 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 до философии. А если так сформулировать одним речением, в чем выражается сегодняшняя философия? Сегодняшняя философия поддержки друг друга в объединении наш успех в решении вот этих всех проблем, которые есть. Вот это сейчас самое главное философ. То есть мы должны быть готовы частичку себя отдать ради кого-то или на помощь кому-то, потому что неизвестно понадобится, может быть, эта помощь завтра нам. А вы же знаете принцип вселенной, да? Все хорошее никогда не бывает там много, там мало. Оно перетекает от одного к другому. Если человек отдает себя Отдаю добрыми делами. Те добрые дела не всегда возвращаются к тебе. Если человек в своей жизни никому доброго ничего не сделал, он так всю жизнь проживёт и не получит ни от кого да. Это был Игорь Шаповал. Який, ну, якщо коротко, сказав, принцип бумеранга ніхто не відміняє. Да. Сьогодні сієш добро, а завтра у тебе жнива. На все добре, до наступної зустрічі на обласному державному телеканалі. возлюби ближнего, как самого себя, да? И тогда все в этой жизни станет совершенно в других цветах и тонах.